дорожные приключения. Стандартная ситуация. Опять отъехав километров 30 от Арсеньева, загромыхало, отскочил кардан. Разболталось крепление опорного подшипника. И разорвало кардан. Слава богу, русские люди наши везде находятся, помогают. И здесь помогли братья. Дотянули на трассу километров 10, наверное. Сказали, что вот здесь есть в Яковлевке такой гараж, где можно подобный ремонт произвести. Братья с помощью кувалды, напильника подпилили шлицы, собрали снова старый кардан, закрепили болт. Он сейчас устанавливает его на место. Даст Бог, до Хабаровска, может быть, дотянем. Геннадий Иванович тут тоже, воспользуясь моментом, немножко решил подработать тросик, который закрывает, открывает капот. То уже позанялся ремонтом. А мы тем временем, воспользуясь ситуацией, остановка такой, ведем переговоры по телефону, потому что очень много проблем впереди с организацией, куда мы дальше едем, что мы дальше делаем, где нас ждут, где не ждут. Очень